Здравствуйте, ребята! Меня зовут Вика Копава Виктора Алексеевна. Мне 6 лет, и сегодня я вам покажу свою деревню, в которой я живу. Вот, короче, смотрите, да, это тут зелененькая травка, это дерево уже падает листья. У меня уже осень наступила, я иду уже в школу, Первый класс. Ну, первый раз первый класс. Не без обид. Ну, я обычно обязательно там живу. Это самый важный город по всей жизни. Мы я, к Абузе, Только, чтобы доехать. Но можно говорить, вы хотите, чтобы чтоб поехать что ждать нужно вашу губку. А вы, ребята, хотите посмотреть кабузяк ведь и поехать маленький Это Кубызек, это маленький город. Хотите? Не слышу. Молодцы. Так, чтобы ехать до туда, нужно ехать туда долго и долго. Сразу, наверное, всего лишь... Ровно 10 часов топольский поиски. Или по 5 минут. Все, начинается с елки. Это мама с Кириллом. Кирилл, может Кирилл Да, он уже Так. А. А. А, поехать с нами Милый город Камызяк. Молодцы! Но обязательно нужно... Вот, смотрите. Это у нас там сухие листья на травушках. И...